Вот такая конструкция у меня для установки мотора. Моторный отсек. В данный момент я в свою машину ставлю двигатель. Вот у меня лебедочка. Я его по сути подвожу. Все подъехал. Или в данный момент вот наезжаю моторный отсек. Ну и соответственно я буду пускать двигатель. Вот такие дела. Так вот все сделано.